Ну, тогда можно переходить к сегодняшней медитации. И мы начинаем также с расширенных общих настроек. Мы продолжаем укреплять, настраиваться и разворачивать во всех пространствах реальность нового сознания Христа. И в том числе настраиваемся глубже в сакральный триады родной дом, крест божественных Отца и Мать, и Дитя в Великой Триаде, и настраиваемся всеми инструментами Духа, раскипетром, держав, ключом Христом вознесения развития, видом Христом Христа, истинным телом Христом, с покровами Матери, огненной плащаницей Христа, настраиваемся со всеми сакральными мечами и другими инструментами Духа. Мы продолжаем разворачивать и утверждать программы и структуру нового триединства полярности плотной материи через обновленные первые элементы Арукупа Метатрона, все обновленные стихии, частицы и все сакральные формы. Настраиваемся также с обновленными ключами Арапи, Арафи и другими константами, удерживающих состояние плотной материи, плотных матриц. Настраиваемся с аратанграммом и другими структурами, такими как ядро материи, настраиваемся с арапомагнитаром, аропроектором, реактором, продолжая разворачивать их новые программы, утверждать новые настройки. Мы настраиваемся и с единым алмазным колоссом, продолжая проявлять силу нового сознания, Бог, человек, ангел, настраиваемся на укрепление его связи с единым Христом, настраиваемся на настройку всех уровней божественных космосов от алмаза до хрусталя. Настраиваемся с единой опорой проявления, настраиваемся с арцидалей духа, с аркристаллическим остовом единения всех космических храмов, настраиваемся с сетями арктурианского коридора, куда смыкая разные уголки мироздания. Настраиваемся и на укрепление взаимосвязи между световыми, волновыми и материальными слоями сфер божественных снов от альфа до омега. Настраиваемся также с единым тором дыхания, с единым мегатором. Мы настраиваемся вновь с едиными построениями Святого Родного Духа, приветствуя архангелов, архей, настраиваемся со всеми ангельскими силами службами, приветствуя этих серафимов, херувимов, силы престола, власти, настраиваемся с новыми частотами, пламенами, качествами, аспектами родного духа, продолжая все глубже в его слоях заменять Ра на Ара Нео. Мы также настраиваемся и с дыханиями защитных структур управления реальностью, настраиваясь Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара, Меркаара, Меркита, другими структурами, видя ярчих единую суть и продолжая совмести обновление восприятия реальностей и их полей. Мы настраиваемся и с единым древом жизни, настраиваемся строителями мудрости его, приветствуем и великого Арака, радужного змея, единой кундалини, продолжая глубинно свести очистку преображения кодов опыта, системы исцеления глубинного интересного сознания дитя. Приветствуем и настраиваемся с великими богами-творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами родного Олимпа, все обновленные расширенные родного Харисмета. Приветствуем и богини вечности, Тао богов, богини времени, хранители пространства, все великие божественные образы Отца и Матери, укрепляя с ними сотворческие взаимосвязи. Укрепляем и также связи единого сердца Христа, Дитя Христа с едиными сетями святых, Богородиц, учителями Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим растом любви, как и укрепляем единые построения душ в сетях Арапаруки и едином Арамонолите Духа. Мы также приветствуем и силы службы Аранео Хаоса, приветствуем всадников Ара Апокалипсиса,
настраиваемся с их мечами, процессами обнажения великой истины, процессами очищения, растворения всего ложного, иллюзорного, основанного на концепциях и форматах до сознания разделенности. Мы также продолжаем укреплять в этом едином переходе, в единых процессах выворотов, родов. Мы укрепим многомерную структуру смыкания миров, настраиваемся с хранителями-проводниками душ, укрепляем далее структуры единого маргинального тела Христа, единого маргинального Тора, продолжаем стирать грани между Ра и Ара с нами. Мы продолжаем очищать все глубинные структуры и зеркал Росна, стирая программы, искаженные программы на них, и все ярче в том видим великую истину единства всех и всего, и в том искренне всех всего великого Бога любовь благодарим. Процессы образования продолжают разворачиваться в глубинах мира. Все души силами магнетизма любви настроены со своими путями, дорогами судеб. И продолжаются далее развороты программ судеб и применение всех настроек, всех процессов и корректировок, которые предписаны душами. Также разворачиваются программы единого божественного суда, балансах даров возмездия и воздаяния. И в том внутреннем и внешнее все более глубоко настраиваются, уравниваются и выходит наружу во вскрытии очередных слоев все глубинные искажения, воли, страхи, которые также необходимо исцелить. И мы продолжаем глубинно дышать огнем, единстве силами Святого Аарона Духа, силами любви, хранителей единого дитя, продолжая огненными дыханиями любви зажигать и вычищать все глубинные уголки единого сознания дитя и очищать сами матрицы Ра тверди до самих основ. И тема сегодняшней медитации обозначена как очищение Ра основ. И продолжая нашу работу, мы принимаем послание Ара эскимосов, настраиваясь с этими представителями космических сил и раскрываем ключи их посланий. Приветственный поклон святому чуду, что отроком зовется. Безграничная любовь струится током в открытые сердца. Сегодня на канале делегация космических ара-эскимосов. И речи огни сливаемся, самые важные душам донося. За гранью слов космический поток, соединяющий Ра и Ара. В бездонности просторов узри сияющего, сакрального себя. Покуда смотришь ты земли, то видишь небо синее с огнями. Трепещет от того душа, ибо всюду за пеленой святые братья. А если общее сердце распахнуло, границы стерты, и сияет Ара-Я, то вместе с трепетом целая полифония чувств и звуков новых, и вместо ожиданий встречи непрерывная работа, сознание. Ведь истины не расставались, лишь меняли фокусы, внимания. Приветствую русский север, его сакральные места, кристаллы. Сейчас особые работы здесь, достраиваем выходы из роснов. Полотна жизни структуры гибкие и легко перестраиваются. С каждым витком спирали вознесения меняем часть кодов. По сути, все, что было построено в 2012 году, основа. За дополнительные 2 пятилетки перестроили зеркала. А значит, для мягкости надо внести текущие корректировки. Замеры сделаны, и торжественный новый этап провозглашаем. Кристаллы севера работают по полной, мощь свою являя в Ра.
образовав купол над землей, оберегают от потрясений Гаю. Притом позволяя максимально прожить все уроки и страдания, ибо только сплочаясь духи, многие души начнут пробуждаться. Благодарим за послание, за все настройки, ключи и продолжаем завести работы по трансформации единого сознания, его очисткам, исцелению и равноместно все более глубоко пробуждаться великой любви и истине о истинной себе. Продолжая далее наши работы, мы принимаем послание настройщиков божественного сна. Приветствие сакральному дитя в пустыне восхода Ара. Родник слов все более замолкает в любви и трудах. Причина же тому все расходится по путям, дорогам, и у каждого свои особые труды из настройки духа. Слова нужны, чтобы якорить потоки и процессы глубже, их отразить в пространствах мира мир, как духа дар. Но ныне, видишь, идет разделение в восходе общем. Каждая душа идет по уникальному пути, в свои врата. В зеркальном мире мир особые порядки и законы. Каждый видит сон через свою призму восприятия, и одни и те же проявления в яве видятся по-разному. Это также часть пути, часть выбора души в материи. Тут многомерность реальности раскрывается полнее. Чем глубже проявление родов, тем ярче поляризация. Каждый получит то, что заслужил, ибо каждому по вере. Жизнь несет особо точно дары возмездия и воздаяния. Прошло уж время прямых подсказок и наставлений уму. Дитя, ты пребываешь ныне в этапе чистого проявления. Тут проживание каждого мига поворачивает все наружу. Получив сполна все, что заслужил, обретешь рождение. И божественное сердце универсально по природе. В нем сияние божественной любви, а значит знание. Настройся глубже с ним, родной, в едином араходе. Ибо лишь гармонии любви вершишь верное решение. Благодарим за поставленные настройки и продолжаем глубже погружаться в божественное сердце, наполняясь состоянием безусловной любви, утверждать все новые аспекты и качества духа и погружение в состояние гармонии любви. Мы позволяем себе наиболее оптимально и максимально точно двигаться по предписанному пути, уникальному пути для каждой души. Продолжая далее работы, принимаем послание хранителей дитя. Приветствие сакрального дитя в чертогах сознания. Мир сна лишь в восприятии твоем живет в тебе самом. В рождении ты мечтал, свой мир мечтами наполняя, а они наполняли твою суть, по пути судьба вели вперед. Но воплощаясь в мире сна на земле сакральной, ты становишься частью ее матриц, частью опыта веков. А в опыте земли бывало разное, от падений до восходов. И ты того наследник и творец в одном лице, дитя родной. Велико вывороте родов, что проживаешь в этот миг. Все скрывается наружу в дарах возмездия и воздаяния. Мир, бытия его истории повторяются, они цикличны, словно припевы куплеты песни на пластинке из винила. Узри за всеми болями и страданиями один источник, то боль одинокого ребенка, что от любви дома отделен. И пускай это лишь восприятие его в условиях до игры, переживания реальны, ибо в них рождается реальность. Той частью я, что прошла все до уроки и повзрослела,
Расти в истинную мудрость, силу сострадания и любви. Обними ее травмированную часть единого сознания, помогая исцелять все скрываемые энергии страданий. Напуганное дитя скрывается под масками гордыни, злобы, и он живет в тени и в малых детях, подростках, стариках. Истинно мудр и зрел тот, кто сущность мира понял, и потому так важно помочь полно исцелить единого себя. Мы благодарим за послание и настраиваемся глубже с едиными сетями РНЛ по руке, едиными полями, осознавая себя частью единого мира и мир частью себя, глубже осознавая законы отражения и целые божественные законы, их работу. Мы поддерживаем Гаю, единого дитя, безусловной божественной любовью, силой сострадания, помогая пройти гармонично и мягко все процессы пробуждения и очисток. И продолжая далее нашу работу, мы принимаем послание хранителей тектонических плит. Приветствие, сакральное дитя в потоке родов. Узри великих родов суть всей триады в полноте. То смена полюсов от того, что внутри зрело, то смена восприятия и трансформация до тела. Любая трансформация есть процесс полярный, в котором переплетаются созидание и разрушение. Былые конфигурации растворяются до тверди, а освобожденная энергия обретает формы новые. Восхождение в сон триос в повышение вибраций, когда все материи и поля выходят на новый слой. Помни, чем выше частота, тем короче длина волны. Все становится более легким и подвижным в трио. Подобные процессы уже происходили с Землею в стародавние времена, что зовешь во сне Пангея. Единый континент разделился на части морем. Так остановились новые балансы в материи. И ныне разворачиваются схожие явления отрок. Приходят в движение тектонические раплиты. Затем узри не только структуры тверди основ, но и все структуры, что крупны и неповоротливы. Единство в многообразии – концепция снотрио, когда единая структура состоит из фракталов «я», способна отражать состояние духа ярко и точно, быстро преображаясь под новые ара-веяния. Благодарим за послание и настраиваемся на новые процессы трансформаций, преобразований, продолжая растворять прежние глыбы до основ, их основы, тем преображая сами основы материи, ее программы и утверждать на новых слоях, новых очищенных решетках новые программы, настройки трио бытия, единства в любви. И на этом можем завершать сегодняшнюю медитацию, сегодняшнюю работу. Мы благодарим все великие силы любви, благодарим великих богов, силы службы Святого РНЛ Духа, все космические высшие аспекты, благодарим Нику, всех хранителей канала, все дарующие и сияющие сердца, что излучают великие дары Духа безусловной любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. До новых встреч, родные.